Здравствуйте, дорогие друзья! Пчелопродукты при кашле. Но кашель бывает разный. Надо разобраться, конечно, во-первых, сначала какой кашель, сухой, влажный, или это острое заболевание, или хроническое у вас подкашливание. Если вы очень долго кашляете, или температура при этом отхаркивается у вас, боли в грудной клетке и так далее, конечно, нужно обратиться к врачу, выяснить причину и лечить заболевание. А пчелопродукты, какие помогают? Экстралор, вот я советую его. Это дрожжи, там находится пыльца и сбор очень хороших трав для санации горла. То есть сухой кашель может быть, скорее всего, связан с инфекцией именно верхних отделах, да, бронхолегочной системы. Вот этот экстралор отлично санирует горлышко. Вот у меня раньше был хронический фарингит, я часто употребляла экстралор. Хорошо горло у меня просанировалось. То есть я брала баночку 150 грамм и рассасывала каждый час, каждые 2 часа. Вот. То есть это при обострениях. Если хронические подкашливания, можно, в принципе, 1 чайную ложечку утром после завтрака, например, рассосать, да, но длительно. Осень, зима, весна. ОД-вит. Там классный сбор трав для бронхов именно. Включая травки, ну, мать-мачеха, например, трава, да, у нее есть действие уникальное, она вот восстанавливает даже ресничный аппарат бронхов, да, и таким образом хорошо чистит. Сбор трав очень хороший, поэтому можно его сразу так вот мощно пропить, прямо каждые 3 часа по пол чайной ложечки, месяц или даже 2 месяца. А можно по чайной ложечке осень, зима, весна. Когда очень серьезные какие-то давние заболевания хронические, то можно смешать вот эти 2 продукта, экстралор, ОД-вит, и рассасывать вот эту смесь. По чайной ложечке 1 раз в день до 3 раз в день. Ну, тоже, я считаю, можно большими курсами 1,5-3 месяца и даже полгода. Следующий продукт очень хороший. Апи Бальзам 2. Это прополис на жиру. Классный продукт. Я его применяла в свое время в сочетании с молоком. И советую всегда. Буквально 1/3 чайной ложечки почерпнуть, да, и растворить в полстакане теплого молочка. То есть он растворяется, такая жировая пленочка будет. И мелкими глотками пить. Также очень хорошо от кашля медовые композиции с прополисом. То есть это апиток, тополек, буквально где-то 1/2 чайную ложечку. Растворить можно в полстакане теплого молочка и также мелкими глотками выпивать. Мощным противовоспалительным действием обладает сочетание медовых композиций с прополисом с клюквенным морсом. Половина чайной ложечки, 1 чайная ложечка на стакан морса из ягод. Как этот морсик делать дома? То есть ягоды разморозить, обдать кипяточком, растолочь прямо с мякотью, с кожурками. И вот чайную ложечку с горкой растворить в стакане теплой воды. В этот морс добавить медовую композицию с прополисом. Половину чайной ложечки или чайную ложечку. Также вот очень хорошо санировать воздух. Очень часто, очень много инфекций в воздухе, вообще в квартирах находится. И вот эта инфекция, она может вызывать кашель, аллергические реакции и так далее. Я советую всем санировать квартиру. И это очень хорошо, конечно, сделать нашей свечой канделлой. Это свеча из натурального высококачественного воска, плюс прополис здесь. Видите, она такая темная. То есть ее зажигать где-то минут на 20, и за 20 минут как раз вот воздух наполняется запахом еще таким, да, наполняется воском, прополисом и очень хорошо дезинфицируется. Бронхолегочную систему очень важно чистить. Там очень много может скапливаться инфекций. Желаю всем крепкого здоровья!